Девочки, здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. За личным раскладом обращайтесь в мой номер телефона 8 913 406 93 98. Пишите, пожалуйста, в WhatsApp. Также у меня есть различные ритуалы. Есть чистка плюс защита. Есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Ну, это один ритуал такой универсальный. Также есть ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы работаете в торговле, в бизнесе, в сфере каких-либо услуг, вот такой ритуал тоже у меня есть. Также есть ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины. Я работаю с высшими энергиями, придет ваш мужчина по судьбе, а может и не один, будете выбирать. Далее ритуал на сбалансирование и поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют. Я их вам балансирую и поднимаю. Стихии огонь с воздухом балансирую, воду с землей балансирую, поднимаю. Очень хороший ритуал. Также, допустим, вот этот ритуал подходит еще для прорыва в чем-либо, в любви, в бизнесе. Также этот ритуал очень мужчинам хорошо заходит, этот ритуал на подъем энергий. Да, мужчины поняли. И также этот ритуал еще помогает жить на высоких вибрациях, когда у вас, допустим, коллектив какой-то не очень хороший, люди какие-то рядом с вами, допустим, негативные, из-за них у вас идет отток энергии, да, слив энергии бывает, да, такое. И вот когда с этим человеком пообщавшись, можно домой прийти, прослушать этот ритуал и опять поднять все свои энергии. Вот, тоже очень хорошо помогает. Далее, есть ритуал на исцеление еще от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал только для взрослых, там практики нужны, там медитации, в общем, там только для взрослых ритуал, для детей не подойдет, для осознанных людей. Вот, ну, конечно, у меня еще есть консультация, как стать магом и творцом своей реальности, как силой мысли привлекать в свою жизнь все желаемое. Стоимость этой консультации 3000, кто приобретает 3 ритуала, она идет в подарок. Ритуалы пока тоже по 3000, пока не повышаю цену, но скоро будет дороже, так что успевайте. Ну и, конечно, есть еще обучающий курс на колоде Таро Уэйта. Это базовая колода, на ней надо сначала научиться работать, потом на любой колоде Таро вы сможете работать, потому что любая колода изготавливается с базы Уэйта. Это первая колода Таро Райдера Уэйта. Вот, на ней научитесь, на любой колоде Таро сможете работать. На него цена не растет, стоимость всего 3000 рублей, хотя там целых 47 видео, там я и расклады делаю, все показываю, взаимодействие карт между собой, все рассказываю, объясняю, каждую карту сначала рассказываю, вот, потом делаю расклады, основные базовые все расклады, да, там ближайшее будущее, мысли там человека, в общем, самые главные такие расклады базовые я все там делаю, вот, и объясняю, как между собой взаимодействуют карты. Это такой курс от 20-30 тысяч. Я его просто в дар практически за 3000, потому что хочу, чтобы многие научились просто как в помощь себе делать расклады, спрашивать что-то и подсказки получать. Потому что там идет через карты поток от высших сил. И вы будете получать напрямую подсказки от высших сил, от ангелов, от предков рода. Ну, кому зададите вопросы, Богу, хоть кому. И вам будут помогать. Вот. Там у меня этот курс скидывается вам просто в WhatsApp, и вы спокойно в любое удобное время, допустим, пришли с работы, открыли WhatsApp свой, все видео у вас. Я их не забираю никак, вообще это все полностью весь ваш курс. И вы спокойно занимаетесь, обучаетесь в удобное для вас время. Также плюс по этому курсу, вот последнее, что скажу, если, допустим, вы уже обучились, но, как бы, страх какой-то мешает, а вдруг неправильно что-то, да, я трактую. Можно себя проверить. Я просто никого не бросаю. Вы можете задать вопрос картам, допустим, мое ближайшее будущее. Выложить там сколько-то карт, 3-5 карт, много не надо. Вот. И сфотографировать мне эти карты. И голосовым трактовочку тоже мне отправить. И я прослушаю,
и дам вам свой вердикт. Правильно вы трактуете карты или неправильно, да? Я все расскажу. Если правильно, все, да, молодец. Там можно так себя проверять не один раз. А если, допустим, где-то неправильно, я даю также подсказки, также веду, объясняю, что вот так будет правильнее, так-то, так-то, так-то. Понятно, да? Так что, девчонки, я не бросаю. Своих не бросаем, как говорится, да? Вот. Ну, давайте уже начнем. В конце концов, гремит, стучит. Гремит, нет, на одной колоде делаем такой монорасклад. На одной колоде. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Также заходите в описание под видео, там будут ссылочки на другие мои ресурсы, и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под видео. Все, хочу опять все-таки начать на Бусти выкладывать расклады, которые не будут ни на Дзене, ни на Ютубе, ни на Телеграме, нигде, только на Бусти. И все никак времени не хватает. Сейчас все, тем более лето, то отдых, то то, то все, в общем, не получается. Но я все-таки буду делать туда тоже. Так, все, начали. Гремит. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. И на порог вступает. Ну, давайте еще все-таки доложим. Наверное, доложим оракул какой-нибудь. Оракул какой тут у нас есть рядышком. Нет, ладно, этот все-таки он более такой у нас разговорчивый, с высшими силами. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. Угу. Так, и советы на каждое событие, советы от ангелов-хранителей на каждое событие, вот на каждое из этих событий, да. Так, совет, что там гремит, совет, стучит, на пороге стоит, да, дверь открывает, на порог вступает. Вот так я хочу сегодня сделать. Все, давайте. Так, что у вас гремит, мои дорогие? Борьба, в первую очередь, какая-то борьба. Борьба, как внутренняя борьба, внутренний конфликт. Это светлая и ваша темная сторона будут бороться друг с другом. Поняли, да? Вот смотрите, видите, борьба. И про что здесь я скажу вам, карта? Про что? Вот видите, здесь наоборот. Кто смотрел Гарри Поттера, знает, да? Тот быстро сообразит. Вот в том фильме, в экранизации, вот в этот Малфой, он был, наоборот, как бы на темной стороне. А Гарри, этот Поттер, да, он был на стороне светлых сил. Но здесь, во внешнем мире, в этой матрице, здесь показано, что он вроде как темненький. Его же там все тоже как бы не любили, как-то не очень его принимали, да. Вот. А Малфой в нашем мире, в нашей матрице, вот таких Малфоев пруд-пруди, 90%. Понимаете? С виду белые, пушистые, такие все, холеные, понимаете? Вот избранники Бога, они наоборот, Бог не выбирает самых богатых, влиятельных и успешных. Бог выбирает чистых душой и сердцем. У кого сердце чистое и открытое, вот кто избранник Бога, да? У него горячее сердце, открытое. Помните, как он кричал: ты предал, ты предал, ты предал, да? Хотя на самом деле это было не так, но он жил, вот Гарри Поттер, он всегда жил сердцем, и он не думал. Вот он
Ему так сказали, да, что он вроде как предатель. Ну, и там где-то он что-то додумал. И он это высказал сразу, не замедля. Он не стал план мести там какой-то, да. Вот этот, наоборот, люди в основном, многие там месть планируют и так далее, и потом роют себе яму, так скажем. А он открытый. Вот эти люди, чистые сердцем, они открыты. И вот здесь у вас будет вот этот ваш внутренний конфликт внутри, с вашей темной стороной. Какой же вам быть? Вот такой вот, как Малфой, как серое стадо, большинство таких. Даже если они не такие, но они все стремятся быть как Малфой. Неразумные, детсадовские люди, а может и яслевские. И их таких 90%. Они в яслях, они в школу еще даже не пошли. И не начали проходить уроки жизни вообще. Понимаете? И вот таких Малфоев очень много. И они стремятся чего-то типа достичь, думают, они, значит, какие-то хорошие, крутые и так далее. А внешний лоск это не говорит о том, что ты хорош. Потому что он в конце же все равно встал на его сторону. Почему? Он осознал, что он все это время, да, когда он жил под указкой своего отца, да, он предавал себя. И как каждый человек, живя под указкой общества, под навязанными программами и шаблонами, каждый человек предает себя. И вот это вот в этом суть этих Малфоев. И он в конце только всех этих частей осознал это, да, и также его отец, родовая это карма, его отец также жил под указкой, под кем-то, кого-то слушал, да, и так далее. Вот этот ваш конфликт внутренний будет у вас происходить. Какой же мне быть настоящий, открытый, чистый сердцем? Или вот такой вот под маской я вроде вся такая или такой успешный, и все у меня зашибись. Этот человек предает себя в первую очередь. Вот что у вас гремит, и это по справедливости. По справедливости. И если вы сможете вот проработать все свои программы и перестать перестать хотеть быть, может, вы и не хотите, но в большинстве своем 90% вот они вот вроде как, они самообманом занимаются, люди. Самообманом в большинстве своем. Ой, да я не хочу, мне не нужно богатство. Ой, а в душе, вот там внутренний конфликт идет в душе, его разглядеть надо. Так что же вы хотите, быть настоящей или подстроиться, но быть богатой, да, так скажем? Или все-таки быть вот такой, открытой, с открытым сердцем? Не каждым, это же не каждому дано, понимаете? Это надо иметь большую силу, противостоять всем вашим темным частям. А на внешнем мире эти все ваши темные части, они все активизируются. Начальники на работе, это все ваши части вас. Вокруг вас все люди, это каждая ваша частица какого-то темного, какого-то вашего лорда, понимаете? И они все активизируются. Как только будет начинать подниматься ваша вибрация и выход из предательства себя на поверхность, в свет, к Богу. Все ваши части, все люди вокруг активизируются. Они все будут назад вас утянуть опять в эту матрицу. Это очень тяжелый процесс, это у вас только еще гремит, до этого вам еще дойти надо, дорасти, но знайте, это суждено вам этому быть. И вот он, этот туз пентаклей, тогда вы получите дар от высших сил. И здесь также вышли предки вашего рода, они будут вас благодарить за то, что вы пройдете все
весь ваш род, который не смог преодолеть этот барьер вот этого Малфоя внутри себя, да, не смог преодолеть весь ваш род. Вибрации не те были. Сейчас времена другие, в помощь, как говорится, много здесь светлых душ, которые стараются из последних сил, из всех сил. И чем меньше сил, там второе, третье, 105-е, 10-е дыхание открывается у светлых светлячков. И они несут этот свет, чтобы, не дай бог, обратно не заснула наша планета Земля. Она вибрируется выше и выше. И все больше людей просыпается, дабы выйти из гнета, из своего же собственного гнета. Потому что пока человек сам себя обманывает, его будут обманывать все вокруг. Потому что все вокруг, все его создания. И вот здесь вы это поймете. И уже в конце, да, тоже в конце, как в том фильме. Так вот, предки рода будут благодарны, потому что когда-то они не смогли. У них было это. У всех это намерение было. Не жить под гнетом, не быть предателем себя. Понимаете? У каждого, спроси, не у каждого, у большинства кишка тонка. Противостоять всем своим темным частям. Понимаете? Посмотрите, что в мире творится, сколько мглы, тьмы. И все терпят, все боятся противостоять своей тьме, боятся. И из-за этого в страданиях находятся. Вот здесь это у вас, говорят, гремит. Ну и ангелы-хранители говорят вам, как подсказка, как совет, чтобы выйти вот в этот путь вам, да, в путь не предательства себя, вам нужно, говорят, изменить свои мысли. И здесь говорится, когда ты был ребенком, ты знал, ты помнил о своей связи с ангелами и Господом. Каждый вспомните себя. Когда вы топали ножкой и говорили: нет, правильно так. Я себя вспоминаю. Я была маленькая и залезла в валяющуюся там недавно, когда-то там, ну тогда недавно, упала труба от кочегарки. Огромная труба, поняли, да, там трубища от кочегарки. Ну и там вот такой толстый слой, ну точно не шоколада, а сажи. Вот. И я ребенком, да, под стол пешком ходила, ну уже не ползком, я туда залезла, в эту трубу. Представляете? Там вылезла я оттуда негром, черным негром. Вот. Ну и все, пошла такая мамка, помню, на крыльце с другими соседками. Они играли в лото, раньше играли в лото. И все смеются надо мной. Трубочист пришел. А там вообще, там еще трубочистую работать со мной, чистить меня. Вот, от этой трубы. Так вот. И все смеются. И говорят: ой, ты кто? Ты чья такая, чумазая? Я такая что-то: я мамина. А мама такая: нет, я тебя не узнаю, девочка, ты не моя дочь. А я топаю ногами, там слезы у меня. Я мамина. И я не боялась быть настоящей. Я не балидовала себя. Я топала ногами, я кричала, я там сердцем, вот что такое быть с Богом, не предавая себя, и кричать и доказывать, что я мамина, и не только. Это по такой, как вам сказать-то, пример с детства пусть, но вот в детстве мы были все настоящими, непосредственными, мы не играли, мы жили, все жили, дети. Вспомните себя, вам такая подсказка идет от ангела-хранителя. А теперь все играют, все в масках, потому что боятся. А главная программа, вот эта родовая, когда ребенок рождается, у него сразу первая единственная программа закладывается — выжить. И вот выжить любой ценой, да, потому что это главное, да, страх смерти, выжить надо. А он в теле ребенка. И вот эта программа накладывается, и на эту программу базовую, основную, накладываются остальные все программы. Человек из
того, чтобы выжить, и подстраивается, и предает, и подставляет, и других убивает. И такое даже есть, и до сих пор, когда, допустим, это даже законом установлено, пусть даже, допустим, работник там МВД, следователь какой-нибудь, что-нибудь такое, да, на задании, да, он не может просто так убить человека. А может, когда тот на него наводит, что правильно, ствол. Он может его убить, убийство совершить работник, да, по закону. Вот такие у нас законы. И человек не только убивает по закону, но и убивает иногда, чтобы выжить, да. Мы убиваем животных, чтобы выжить, и тому, и так далее, и людей убиваем, чтобы выжить. Порой вынуждены, бывает разное, выжить, ну, голодная смерть, как в этом было в Петербурге, в Ленинграде, знаете, да, блокада. И такое было. Вот эта программа выживания из людей делает зверей. И на эту программу все остальные накладываются программы. Из-за этого человек не может выйти к свету, к Богу, потому что он и есть Бог. Но он забыл себя Богом. И, к сожалению, потом вот эти программы начинают за него работать. Он подстраивается, он то, он все, он предает, он изменяет и все прочее. Поняли, да? И вам подсказка здесь. Теперь ты можешь заново открыть для себя радость общения с небесами. Просто изгони из души весь страх, вот эту темную диссонансную энергию. А первый страх – это вот эта базовая программа «выжить любой ценой». Из-за нее люди подстраиваются под начальников, под мужей, под родителей, под свекров, под тещ и так далее и тому подобное. Вот. Все программы вот с этой базовой программой. Вот так скажу, чтобы поняли. Вот. И также говорят вам ангелы ваши. Попроси нас помочь тебе в твоем освобождении. Попросишь и помогут. Это у вас гремит. Дальше. Ну, может, следующий попроще будет, хотя я сомневаюсь. Стучит. Ну, здесь попроще, слава богу. Угу. Здесь мужчина к вам стучит уже. Мужчина некий король пентаклей, рыцарь пентаклей, мастер своего дела, 8 пентаклей. И карта друга, собака здесь вышла, гарм, 11-й аркан. Этот мужчина может что-то связано. 11, этот мужчина с вами связан духовным ростом. По карте он вошел в вашу жизнь как друг. По карте вот этой вот, да, это у нас ротвейлер, кстати. Друг, защитник, ротвейлер. Вот. И и карта 11-го аркана говорит о чем? Это вот кто выход в духовное начинается с чисел, повторяющихся 11-11. Ну, в основном у многих на часах. Да, 11-11, 23-23 время. Ну, вот у меня это много лет назад еще началось. У кого-то сейчас начнется, но вы должны это знать. И вот когда у вас начнется, у кого-то уже есть, вот это ваш партнер духовный, ну, как близнец, как судьбоносный ваш партнер. Вот этот мужчина уже спешит в вашу жизнь. Мужчина, можете с ним познакомиться на работе, вас может связать судьба, потому что здесь 8 пентаклей и рыцарь пентаклей, это карта мастерства. Также мужчина, этот мастер своего дела, он давно там работает, к нему все обращаются. Мужчина дружественный, настроен, на работе его все любят, он ко всем относится очень хорошо, положительно, он защищает, он заступается, он оберегает. И скорее всего, он начальник, он оберегает своих сотрудников, король пентаклей, вот, и помогает, чем может. Вот такой мужчина стучит в вашу дверь уже. Но стучит еще только. Вот перед гремит. Перед гремит. Что тут еще скажет?
Мужчина честный, открытый, хороший. Умеет зарабатывать деньги и может долго работать на какой-то одной постоянной работе. Он такой постоянный мужчина. И вообще он верный ему. Земные знаки, они очень верные мужчины. Хозяйственные, все в дом, все в дом. Ну, так, наверное, знаете. Вот. Если он однолюб, если он полюбил одну женщину по-настоящему сердцем, а здесь по этому 11-му аркану, это ваш духовный партнер, вот он вас любит по-настоящему всем сердцем. И вот этот мужчина к вам идет. И ангелы-хранители вам говорят, не ругай себя за ошибки. Если у вас были какие-то ошибки в отношениях с этим мужчиной, не ругайте себя, говорят. Не надо. Хорошо? Потому что этот ваш партнер, он близнец ваш, да? Это может быть, когда вы повстречались, встретились, вы друг другу подсветили свои темные стороны души, да? Вы ему свою, он вам свою, вы это увидали, и после этого, может быть, расстались, да. И такое бывает. Проработав свои темные стороны, вы снова встретитесь. Вот. И не надо ругать себя за ошибки. Мы здесь для этого, чтобы эти ошибки увидеть, проработать и выйти к свету. Вот. И ангелы-хранители говорят вам, хотя мы знаем о твоих ошибках, мы не виним тебя за них и видим в твоем сердце только добро и любовь. Понимаете? Потому что именно в сердце там эта любовь божественная находится. Она не в голове. Нет, она в сердце. И ангелы ее видят. Потому что они сами живут сердцем. Ангелы ваши, ангелы-хранители, да, они от ума не живут. Я не знаю, у них вообще есть ум. Ум у них есть вообще, да. Но они они высоковибрационные, они не люди. Они вообще не люди. Хотя, как Бог сказал, что человек, он над всеми. Он равен Богу. Остальные все после. Ангелы, хранители и так далее. Почему? Потому что человек, он творец. Он через Бога творит. Кого он сотворит? Каких он ангелов себе сотворит, такие его ангелы и будут. Какой он, такие ангелы. Понимаете? Какой вы, такие ваши ангелы. Вы их сотворили для себя. Вы над всеми. Выше только Бог. Понятно? Вот. А почему ангелы видят? Ну, потому что они живут только сердцем. Вы их сотворили сердцем. Потому что. И вот они у вас, вот эта вот ангельская субстанция, вот эта вот энергия, да, там только лишь любовь находится. Потому они и видят в вас только любовь. Потому что в них нет тьмы, они не видят тьму. И они не видят, и они не винят вас. Они видят ваш божественный свет. Поняли, да? Вот. Далее. Гремит, стучит, на пороге стоит. Прорыв ваш стоит в королеву жезлов. Долго вы были в отшельнике. Я здесь вижу в луне и в пятерке пентаклей. Это вот первая карта. Это значит, вот вы уже выход у вас идет из обесценивания себя, из предательства себя, из луны, из неизвестности, из непонятности. Может, вот прямо сейчас вот уже на пороге стоит у вас вот выход из обесценивания себя. Потому что когда человека кто-то обесценивает, почему его кто-то обесценивает? Вокруг никого нет, он создатель, он всех сотворил людей, да? И это получается, что он сам себя обесценивает и притягивает учителей, которые ему это подсвечивают. И у вас это будет уходить. Все, вы долго были в луне и непонимании. Почему меня обесценивают? Все, вы поняли почему. Потому что вы себя не ценили. Вы научитесь себя ценить, войдете в свою королеву жезлов резко по руна Гуленбурсте, ну это руна карта оракульная. Гуленбурсте, это резко, быстро и внезапно выход ваш идет в королеву жезлов, и вы идете в свою независимость и в свое процветание. И именно королева жезлов – это женщина, которая правильно живет сердцем огненным. Ее огонь сердечный открыт. Она не боится высказываться, не боится топать ножкой и говорить: «Я твоя мама, и это моя мама». Поняли? Я не буду
работать там-то, где меня не ценят. Я не буду жить с тем-то, кто меня не ценит. Я ухожу. Я ставлю точку. Я не боюсь. Меня ангелы ведут, со мной Бог. Все. Вот это кто королева жезлов. Она ничего не боится, потому что она живет сердцем, а не умом. Умом жить – это жить в страдании, да, в аду своего ума. И ангелы-хранители вам говорят, действует, королева жезлов действует. Всегда. Она не думает, потому что ум, он быстро уводит вот в этот тот самый ад. Она действует быстро, резко, и все, а потом разберется, да, когда пыль осядет. Когда пыль осядет, как та Жанна Дарк, да, действует, а потом разберется, когда пыль осядет. Так вот, и здесь вам говорят, перед тем, как сделать важный шаг в своей жизни, попроси Господа и нас, ангелов, ангелы вам говорят, о помощи, и ты обнаружишь себя окруженным чудесами, которые очаруют тебя своей красотой. Поняли, как все происходит в жизни? Далее. Дверь открывает. Что вам дверь открывает? Интересно. Я поняла. Девчонки, ну, творчество, и через это творчество вам открывается денежный поток. Девятка пентаклей. Девятка пентаклей – это ваше процветание, ваша независимость. Все здесь. Через какое-то творчество, которое вы отдаете людям. Вот ваши знания, вы лазите где-то, да, в хрониках Акаши, так скажем, да, и потом отдаете в мир эти знания. Здесь лишь одна загвоздка вам мешает. Мешает пятерка кубков, девочки. Войти в это изобилие. У кого есть какие-то зависимости, избавляйтесь от них быстрее, да. Также, у кого есть страхи, что не получится, тоже убирайте их из своей жизни, потому что вот эти страхи, эти программы, они вам и блокируют вас в ваше процветание. Вот, ну, допустим, на своем примере скажу, да, когда-то я, когда озвучивала сумму, допустим, да, чего-либо, стоимость чего-либо, и страх внутри сидел где-то, да, червяк, наверное, это дорого, наверное, ну, не согласятся. Вот, поняли, да? Вот, и, конечно, другой человек, сотворенный мною, мне это подсвечивал. Сейчас этот страх у меня проработан, потому что я всех сотворяю и осознаю это, и этого страха у меня сейчас нет. Если я начинаю об этом думать, я сразу так, ага, ты что, опять стопоришь? Ты же всех сотворила для себя, у тебя все благодарные, все отзывчивые, все хорошие люди, такая же, как ты. Так что не бойся, люди благодарят, люди рады заплатить тебе любую сумму, потому что помогаешь ты очень хорошо. Вот, все. У меня блок этот спал, это упала завеса, так скажем, и я себе не ставлю стопы, да, там что-то, ну, даже с деньгами, вот, ну, чтобы в процветание свое выйти. Поняли, как это работает, да? Также, да, вот когда вы это вот узнаете по карте Солнца, ваше процветание идет к вам. Вот, Солнце, Соулу в этой колоде, это как Солнце второе. Вот, это знание, осознание приходит, и вы все тогда сможете. Далее, ангелы-хранители вам говорят, заботься о себе, потому что ты творец. В первую очередь о себе почему заботиться надо? Потому что ты творец, и ты сотворяешь этот мир, всю эту реальность вокруг себя. И если тебя не будет, и не будет в этой реальности. Никого не будет. Первое ваше творение – это ваша мама. Первое ваше творение – это ваша мама, потом папа. Ну, вообще, сначала они как творцы, да, свет и тьма, прокрытие Пурушу, Пурушу папа, прокрытие мама, в соединении рождают вас, вы потом рождаете свою маму, будучи еще в утробе, вы уже ощущаете свою маму, вы ее уже на подсознательном, на подсознании, вы ее уже себе сотворили, еще не видя ее, да. Потом при рождении вы рождаетесь, да, из чрева своей матери, и видите
свое творение, свою маму, потом папу. Вот. Далее, почему сейчас в природах часто присутствуют тоже отцы, чтобы ребенок познакомился сразу и с мамой, и с папой. Вот, далее. Ну и познакомился, и как бы он же их сотворил. Вот во время рождения, вот он и сотворяет. И вообще вот во время зачатия вот душа, так скажем, также взаимодействует, вот эта третья душа, взаимодействует, и сотворение, вот это идет вот этого мира, да, мама, папа и ребенок. Идет вот общее как бы сотворчество, сотворение. Далее. Потом остальные творения в вашей жизни происходят. Ваш мир, ваша вселенная расширяется, и вы сотворяете больше, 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 больше в пространстве людей. Сначала только мама и папа, потом все больше, больше, больше. Да? Вот. И вам говорят здесь, что вы всех сотворили, поймите. Если вы не будете заботиться о себе, то все остальное зачахнет. Потому что это ваше творение. Если вы не будете заботиться о себе, то в вашем творении тоже начнутся угасать что-то. Понимаете? Потому что все, если нет мамы, папы, все остальные люди, это ваше отражение. Вы не заботитесь о себе, да, и о вас никто не будет заботиться. И также все творение, оно тоже начинает как бы отсвечивать вам вашу незаботу о себе. Поняли, да? Потому что вы же их сотворили. Ну, раз она сама о себе не заботится, чему мы будем тут о ней заботиться? Понимаете? Значит, так должно быть, так надо. Вот. И даже если ты привык заботиться о других людях, тебе понадобится терпение, чтобы с нашей помощью научиться заботиться о самом себе. Вот. Потому что когда вы научитесь заботиться о самой себе, то и ваше творение, ваши дети, близкие, родственники и так далее тоже научатся заботиться о вас. Все. И последнее. На порог вступает, девочки. Ух ты. Угу. Тут на порог вступает выход ваш. Вы становитесь императрицей, знаменитой по карте звезда, и идет ваш взлет именно в известности, славу. У кого-то так проиграется. Далее, если на таком большом уровне нет, допустим, вы там не в интернете, нигде, а просто вот, значит, в каком-то узком кругу у вас идет взлет, и вы становитесь знаменитым. Если даже не так, то у вас идет также на порог у вас вступает исполнение вашего заветного желания. Вы, как императрица, как в балансе со всеми энергиями своими, вы притянете в свою жизнь самое желаемое по карте звезда. Ну, еще на более земной план. Кто-то хочет поездку, кто-то хочет в Дубае, допустим, слетать, кто-то еще куда-то хочет слетать на самолете, отдохнуть. И это исполнится, это уже у вас на порог вступает. Вот. Ну и также вас предки рода здесь коронуют. Вы королева. Вы прошли все уроки, вы подняли вибрации рода, вышли в энергии императрицы, свою значимость, свою ценность, свою самодостаточность. Вы тем самым, подняв свои энергии, вы подняли энергии всего рода. И вас коронует ваш хранитель рода. Поняли, да? Ну и ангелы-хранители вам здесь подсказку дают на ближайшее время, буквально на ближайшее время какую-то подсказку. Вот уже это сейчас происходит. И вы должны об этом знать. Предотврати, говорит, беду. Ваш ангелочек говорит, какая-то беда. И про что она, да? Не стоит ждать, чего-то вы ждете, пока ситуация некая вырастет в проблему или даже трагедию.
Вам ангелы-хранители об этом говорят. Ты всегда можешь предотвратить беду еще до ее появления, благодаря тому, что будешь взаимодействовать с нами на каждодневной основе. У всех отыграется по-разному. У кого-то это со здоровьем, у кого-то с долгами, у кого-то с близкими, у кого-то на работе. У всех отыграется по-своему, девочки. Но вам говорят, не стоит ждать, пока ситуация вырастет в проблему или трагедию. Понятно? Не стоит чего-то вам ждать. Это вот уже сейчас происходит у вас. Это на порог ступает. Вот. Вот такой получился расклад. Давайте посмотрим, что вам Вселенная скажет. Но уже ангелов не будем брать, достаточно. Или на все все-таки... Нет, возьмем, ладно, полностью. Высшие силы тоже. Возьмем, девчонки, возьмем. Так, что вам Вселенная еще хочет сказать по этому раскладу? Высшая сила. И еще раз, вот по всем вот этим вашим событиям, еще что хотят сказать вам ангелы-хранители. Да? И, конечно же, что вам хотят сказать ваш род, ваши предки рода. Что вам хотят передать. Угу. А Вселенная говорит вам, всему свое время. Не забегайте вперед. Время есть. Угу. Высшая сила говорит вам, помогай. Помогай людям с наслаждением и радостью. Сфокусируйся на вопросе, как я могу помочь. И тебе будут отвечать взаимностью. Взаимностью, мои хорошие. Почему? Потому что все люди, есть конкретная мужская ваша половинка, близнецовое пламя, оно у каждого есть, но не каждый его встретил, просто 90% спят и не готовы идти в духовный рост, да, а остальные там даже больше 90%, там несколько процентов людей, но сейчас здесь это есть, наверное. Ну, это я как творец так предполагаю, да, что 10% есть. И они идут, у них есть вероятность встречи своей второй половинки, своего близнецового я, да. А так, в принципе, все люди, которых вы знаете, с кем вы коммуницируете, это все ваши близнецовые пламена. Все. Это все ваши отражения вашей личности, ваших программ, вашей темной стороны диссонансной. Поняли, да? Вот. И как-то так. И вам говорят, помогай. Да, помогай. Дальше. Ангелы-хранители также вам еще говорят по всему этому раскладу. Избавься от иллюзий. От иллюзий. Эмоциональные и физические слабости нереальные, а существуют только в твоем воображении. И это именно так. Кто живет в уме, вот в этом воображаемом уме, и он живет в страданиях. Примеров, я не знаю сколько. Ну, вот пример. Женщина понадумала, там на нее эти магичат, те магичат, пятые, десятые, из-за этого у нее там не складывается, тут не складывается, работа, все. Вот это этим умом своим, да, а ум создает только именно такое, да, она живет в страдании, вот. В этих иллюзиях ума запуталась в своем лабиринте. И вот в аду ума своего живет. И вам говорят, не живите в аду своего ума. Ум уводит в страдания своими мыслями. А вы здесь творец, вы всех себе сотворили, всех людей, родственников, врагов и друзей. Вы их всех себе сотворили, не ругайте их и не ругайтесь с ними. Внутри себя вот этот внутренний конфликт ваш вот в этом заключается. И вы в конце его только проработаете. Вы все будете до последнего ругать кого-то, костерить и так далее, пока вот, ну, вы все равно пройдете. Это вот ваш внутренний конфликт, из-за этого в вашей жизни есть враги, есть недоброжелатели. Это ваша темная диссонансная энергия. Пока вы их будете ненавидеть, они будут проявляться. Также и физические слабости нереальны. Стоит только, ну вот, я не знаю, стоит только, вот, гуляю,
да, я, ну, э, ходьба у меня. Ну, такая не быстрая, а обыкновенная ходьба, гуляю я. И что-то тут меня в коленке закололо. Я другая что-то, она что-то накручивает. Ой, все там, наверное, у меня что-то там жидкость какая-то собирается. Хрень, как надумают, сами себе программу установили, и потом у них болезни эти появляются. Понимаете? Своими же мыслями. Так, я сразу, так, ничего у меня не болит, не болит, не болит. И я расслабилась, ничего не болит. Все, и перестало болеть. Силой мысли буквально сразу перестает болеть. Все. Я потому что уже верю и знаю, что у меня тут как такой вообще нет, и ничего у меня не может болеть. Поняли? И все проходит сразу же. Ясно? Но на это надо выйти на более высокий духовный уровень и в более сильную веру в божественное. И вот такое вам тоже здесь совет, говорят карты. Ну и предки, это ангелы, господи, карты. Ну и предки рода говорят вам, счастливые дети. Первый раз выходит такая карта, называется «Счастливые дети». Дайте я посмотрю, что тут изображено. Род, древо рода. Что-то там на белом покрывале января. Ну, тут лето, конечно. Песня просто пошла сразу. На белом-белом покрывале января любимой девушке я имя написал. Да-да-да-да. Привет, прощальный мой. На белом-белом покрывале января. А вот, смотрите, счастливые дети. Дети счастливы, когда их род оберегает, помогает и ведет. Вот тогда дети счастливы, счастливые дети. Вот древо рода, видите, оно что-то обучает ребеночка, помогает. Прикольно. Лошадка там махноногая, колесоногая. Лошадка колесоногая, вот она. Не махноногая, колесоногая. Ладно. Ну и давайте прочитаем. Я не читала еще. Твой род дарит тебе способность воспитывать своих детей в любви и гармонии. И благословляет их на обретение счастья во многих поколениях. И вот это главное, да, девчонки? Вот. Ну и, конечно же, аффирмацию. Давайте я прочту вам. Мои дети – цветы жизни. Это тоже ваше первичное, ваше творение, ваши детки. Вы их сотворили, да? Сначала в любви со своим мужчиной, и потом уже вы их своими мыслями творите такими, какими хотите. Из программ своего ума, конечно, к сожалению, а у большинства людей программы тяжелые, и из этих программ они таких детей себе и делают, да, свое творение такое у них, дети такие потом. Если вы программы проработаете, все будете в свете и в любви, то и дети такие же будут у вас, да. Вот, мои дети – цветы жизни. Я раскрываю счастье, любовь и поддержку в моих детях и делаю это их фундаментом навсегда. Так, я раскрываю счастье, любовь и поддержку в моих детях и делаю это их фундаментом навсегда. Навсегда. Вот он, этот фундамент, да? Фундамент тоже. А что такое фундамент? Любовь и поддержка. Потому что ребенок, рожденный только что, он первое, что осознает свою немощь. И он осознает, на подсознание ложится его беспомощность, и надо выжить. Вот это главная программа, когда закладывается она вот при рождении, что я, оказывается, это, ну, он это на подсознательном уровне записывается, эта программа, что он не самостоятелен, да, ничего не может без мамы и папы, да, в первую очередь сначала мама и папа. Вот. И если мама и папа там какие-то не такие, да, представляете, какие там потом программы наложатся, тяжелые очень. Вот. Все оттуда с детства идет. И вот первое, что вы должны дать, если вы будете еще, или кто-то впервые
творить, сотворять ребеночка, да, вот, вы должны стать, давать им любовь и поддержку, да, это будет их фундаментом уже навсегда. И благодаря этому они уже многие программы не нахватают на себя, не нахватают лишних таких дурацких программ, из-за которых они, когда в любви ребенок рождается, он и сам любовь излучает. Ему не надо притворяться, ему не надо подстраиваться. Он такой есть настоящий. И он творит вокруг себя таких же настоящих людей с детства. А если в детстве наложена какая-нибудь тяжелая программа, он уже в детстве творит учителей. Понятно? Далее. Я дарю им свою любовь и поддержку. Я всегда с ними. Далее. Я излучаю любовь, подобно солнцу, и дарю свое тепло. Далее. Мои дети создают счастливые отношения. И последнее. Я создаю вокруг мир счастливых людей и мир счастливых родителей. Вот так. Кто-то понял, кто-то не понял, но все, кто сюда пришел, все сюда пришли не просто так. В большинстве своем меня смотрят осознанные люди, которые стремятся к свету, к Богу, да, в открытое сердце свое. И кто-то много подсказок для себя здесь взял. Я верю, я чувствую, я знаю. И я рада была вам помочь, мои дорогие. На этом все. Я благодарю вас за лайки, за комментарии огромное. Спасибо, мне так приятно. Вот я радуюсь за то, что у меня все меньше и меньше негативных комментариев. Ну, 1-2, ну, это значит тоже где-то моя неуверенность, где-то мои программки еще срабатывают. Ну, в большинстве своем практически уже в моем пространстве нет вот таких людей негативных. Вот эти где-то мои паттерны, страхи, еще какие-то шаблоны остаются, но я работаю над собой, конечно же. И я вижу, какие комментарии, каждой девчонке комментарий читаю, если где-то я там не поставила лайк, там сердечко не нажала, ну, простите мое упущение, но стараюсь всегда ставить. Ну, уже в коротких я видео не делаю это, потому что тогда я буду только и заниматься, что ставить сердечки. Ну, а эти стараюсь, конечно, всегда читаю и ставлю. И я благодарю вас за все комментарии, за все отклики. И вижу, как вы все рады, когда я вернулась, и вы благодарны мне, а я благодарна вам. Ну, взаимосвязь наша такая, да, девчонки, энерго. Обмен очень хороший, мне очень нравится. Так что подписывайтесь, кто еще не подписан. У нас тут такая одна большая дружная семья. Ну, конечно же, отдельное спасибо за помощь на развитие канала. Это для меня тоже очень важно, очень приятно. Вот этот энергообмен в виде материальной помощи. Ну и, конечно же, девчонки, взаимной вам любви. Но в первую очередь найдите любовь в себе. И тогда взаимная любовь не заставит себя ждать. До свидания.